hear you, son. When I promises to take you on a picnic, I takes you on a picnic, right? That's my boy. Now all we gotta do is get this soda pop, and we're all set. Ну вот, сынок, все готово. Я тебе обещал отличный пикник. И я беру тебя на отличный пикник. Правильно? Хороший мальчик. Пойдем. Еще нам немножечко соли надо взять, и тогда уже совсем все будет готово. Ну, дорогой мой сынок, раз я обещал взять тебя на пикник, то обязательно возьму. Хорошо? Это мой мальчик. Ну а сейчас мы сделаем то, что все делают перед дальней дорогой. Присядем. Ну хорошо, дорогой ты мой сыночек. Но раз я пообещал взять тебя на пикник, значит, я и возьму тебя на пикник. Так? Ну вот это мой мальчик. Ну а сейчас мы сделаем то, что делают перед дальней дорогой. Вот, сынок. Если я тебе обещал, что мы устроим пикник, значит, мы устроим пикник. Правильно? Ах ты мой сынуля. Сейчас только возьмем минералки и можно отправляться. Ну вот, мы и готовы. Если я обещал взять тебя на пикник, я свое слово сдержу, я прав? Умница. Так, нам осталось только взять газировку с сиропом, и мы будем полностью готовы. Вот видишь, сынок, я обещал, что у нас будет пикник, и мы с тобой идем на пикник. Правильно? Ах ты мой хороший. Теперь осталось положить бутылку с содовой и в путь. Ну вот, кажется, все и готово. Я обещал, что возьму тебя на пикник, и я беру тебя на пикник. Правильно, мой сынок? Ну что же, осталось только принести лимонад, и мы готовы. Ну что же, вот, кажется, все готово. Когда я обещаю, что возьму тебя на пикник, я беру тебя на пикник, правильно, мой сынок? Ну что же, осталось принести только лимонад, и мы готовы. Ну вот, сынок, когда я обещаю тебя взять на пикник, я тебя беру на пикник, так? Молодец, мальчик. Теперь нужно только взять газировки и все. Ну вот, сынок, когда я обещаю взять тебя на пикник, я и беру тебя на пикник, верно? Ах ты мой мальчик. А теперь мы возьмем лимонада, и все будет в сборе. Мальчик, я тебе давно обещал выбраться на пикник. И что мы сделаем сегодня? Устроим пикник. Доволен? Ты умница. Пойдем еще пирожные возьмем, и можно отправляться. Ну вот, сыночек, если уж я обещал свозить тебя на пикник, обещание надо выполнять. Правда? Мой мальчик. Осталось только взять газировку из холодильника, и можно выдвигаться. I don't know what's the matter with that cat, son. But he'd better keep away from our lunch. Right? Мы должны внимательно следить за этим паршивым котярой, сынок. Мы будем внимательно следить, чтобы нам не испортил пикник, правда? Просто не знаю, что случилось с этим котом, сынок. Он чуть не испортил нам весь пикник. Я не знаю даже, что мне делать с этим котом, сынок. Он пытался сорвать нам пикник. Да? Не знаю, что нашло на этого кота, сынок. Но лакомство лучше держать от него подальше. Правильно? Этот кот все не идет у меня из головы. Интересно, что он искал в нашей корзине? Не знаю, что с этим котом, но ему лучше держаться подальше от наших припасов. Да? Я не знаю, что случилось с этим котом, сынок, но он больше никогда не подойдет к нашему обеду. Правильно? Не знаю, что случилось с этим котом, сынок, но он больше не подойдет к нашему обеду. Правильно? Не знаю, что с этим котом такое. Но лучше ему не подходить к нашей корзине, так? Я не знаю, что нашло на этого кота, сынок. Но нашей еды он касаться не должен, верно? Хотелось бы знать, что это с этим ненормальным котом? Вечно он влипает в истории. Не знаю, что с этим котом, сын. Но лучше, чтобы он держался подальше от нашей еды. Правда? Не ешь это, сынок.
Он грязный. Это уже не ешь. Это грязное. Это не ешь. Это уже грязное. Не ешь, сынок. Он его испачкал. Не ешь его, сынок. Он плохой. Не ешь, сынок. Он грязный. Не ешь этот бутерброд, сынок. Он грязный. Не ешь этот бутерброд, сынок. Он грязный. Этот не ешь, сынок. Он грязный. Не ешь его, сынок. Он грязный. Пусть это кошки едят. Он же грязный. Не ешь это, сынок. Он грязный. You know what we're gonna do today, son? We're gonna have a barbecue. Yes, sir. A father-son barbecue. That's my boy. Сынок, ты никогда не догадаешься, что мы сегодня будем делать. Сегодня мы с тобой займемся барбекю, мясом на угольках. Да, сэр. Я обещал сыну мясо на угольках, и мы это сделаем. Вот хороший мальчик. Знаешь, чем мы займемся сейчас, сынок? Приготовлением шашлычка. Да, сэр. Шашлычок от папочки и сыночка. Это мой мальчик. Знаешь, чем мы займемся сейчас, сынок? Приготовлением шашлычка. Да, сэр. Шашлычок от папочки и сыночка. Вот он, мой мальчик. Знаешь, какой сегодня день, сынок? Мы пойдем на барбекю. Да, сэр. Барбекю для папиного сына. Это мой мальчик. Знаешь, чем мы сегодня займемся, сынок? Мы будем жарить мясо. Да, сэр. Мясо для отца и сына. Ах ты мой малыш. Знаешь, чем мы сегодня займемся, сынок? Будем жарить барбекю. Да, сынок. Наше фирменное барбекю. Умница. Знаешь, что мы сегодня будем делать? Мы будем готовить барбекю. Да, мы с тобой, сынок. Умница ты мой. Знаешь, что мы сегодня устроим, сынок? У нас будет пикник. Мы будем жарить мясо. Да-да, отец и сын будут делать барбекю. Знаешь, что мы сегодня будем делать, сынок? Мы устроим пикник, будем жарить мясо. Да, да. Отец с сыном будут делать барбекю. Это мой сынок. Знаешь, что мы сегодня сделаем, сынок? Шашлык. Шашлык для папы и для сына. Молодец, мальчик. Знаешь, чем мы займемся сегодня, сын? Мы устроим барбекю. Да, сын. Только мы с тобой. Вот мой мальчик. The first thing we need, son, is a nice hot fire. The first thing we need, son, сначала нам нужно, сынок, хороший жаркий огонь. The first thing we need, son, итак, сынок, первое непременное условие у жаркого — жаркое пламя. Итак, мой мальчик, первое непременное условие жаркого – жаркое пламя. Сначала мы должны разжечь огонь в жаровне. Первым делом нужно разжечь огонь, да пожарче. Во-первых, сынок, надо развести огонь. И первое, что нам необходимо – сильный огонь. Первое, что нам нужно – это огонь. Первое, что нам нужно, сынок, это огонь, костерчик. Сначала, сынок, нужно как следует развести костер. Первое, что нам нужно, сын, это большой жаркий огонь. Вот смотри. Вот так. Вот так вот. Готово. Вот так. Вот такой. Ну вот, вроде загорелось. Поехали.
Вот так. А теперь нам нужны древесные угли. Следующий шаг. Угли. Следующий шаг. Угольная жаровня. Следующий шаг. Древесный уголь. Теперь угли. Во-вторых, насыпем угля. Теперь понадобится уголь. Так, следующий шаг. Это уголь. Так, следующий шаг – это уголь. Уголек. Дальше – уголь. Дальше – хороший уголь. У мяса от этих угольков неповторимый аромат. А дым нужен для придания аромата мясу, сынок. А дым нужен для придания мясу особого аромата, сынок. Самый приятный аромат дает старый орешек, сынок. Едкий дым – самое главное для аромата, сынок. Ничто так не улучшает вкус, как дым от горящего красного дерева. Нет ничего лучше для вкуса, чем хороший дымок. Самое лучшее для запаха – это уголь, сынок. Нет ничего лучше угля, сынок, для запаха. Нет ничего лучше подбросить дровишек, чтоб пахло хорошо. Нет ничего лучше легкого привкуса дыма на мясе, сынок. And finally comes dog's best friend. A juicy, tender, delicious steak. And finally, и наконец появляется лучший друг собаки. Сочный, мягкий, свежий кусок вырезки. И, наконец, лучший друг собаки. Сочный, соблазнительный, вкуснейший кусочек мяса. И, наконец, лучший друг собаки. Сочный, соблазнительный, вкуснейший кусок мяса. И последнее. Что лучшее лакомство для собаки? Сочный, нежный, восхитительный кусок мяса. И, наконец, наш самый лучший друг – сочный, нежный, вкусненький кусок говядины. И, наконец, добавим собачью радость – вкусный, сочный кусок мяса. И, наконец, лучшее лакомство любой собаки – сочный, нежный, аппетитный кусок мяса. И, наконец, хороший кусок мяса. Толстый, хороший бифштекс – это лучший друг пса. И, наконец-то, хороший кусок мяса. Сочный, мягкий, вкусный бифштекс. Лучший друг пса. Ну и, наконец-то, лучший друг для собаки. Сочная, мягкая, вкусная вырезка. И, наконец, лучший друг любого пса. Сочный, мягкий, свежий стейк. We're gonna have that barbecue yet, son. We're gonna have that barbecue yet, son. Мы сделаем это барбекю. We're gonna have that. Все-таки мы шашлычок приготовим, сынок. We're gonna have that barbecue yet, son. И все-таки шашлычок мы приготовим, сынок. Теперь пора браться за дело, сын. Сейчас мы зажарим это мясо. Пожарим еще кусочек, сынок. У нас все-таки будет барбекю, сынок. Мы с тобой все-таки поджарим мясо, сынок. Мы с тобой все-таки поджарим мясо, сынок. Все-таки мы сегодня сделаем шашлык. Мы все равно устроим барбекю, сынок. What's the matter with that crazy cat?
Что случилось с этим ненормальным котом? Уж лучше ему не портить наше мясо на угольках. Что с этим чокнутым котом? Он нам чуть все не испортил. Да что с этим чокнутым котом? Он чуть нам все не испортил. Этот кот, кажется, взбесился. Чуть не испортил нам барбекю. Он что, с ума сошел? Пусть только попробует нам мешать. Да что случилось с этим полоумным котом? Лучше ему не портить наше барбекю. Сумасшедший кот. Чуть не испортил наше барбекю. Что случилось с этим сумасшедшим котом? Нет, он не испортит нам пикник. Что с этим сумасшедшим котом? Нет, он нам не испортит барбекю, не испортит наш пикник. Да что ж с этим котом, псих какой-то. Ну, если он еще раз нам все испортит. Да что такое с этим котом? Ему лучше держаться подальше. Did you see that crazy piece of charcoal, son? Did you see that? Ты видел этот ненормальный кусок угля? Did you see that? Ты видел? Какой-то сумасшедший кусок угля. Did you see that crazy? Ты видел какой-то сумасшедший кусок угля, сынок? Ты видел, сынок? Уголь скачет как бешеный. Ничего не понимаю. Сынок, ты видел этот бешеный уголек? Ты видел этот сумасшедший уголек, сынок? Ты видел этот странный уголек, сынок? Ты видел тот сумасшедший уголек, сынок? Ты видел этот сумасшедший уголек, сынок? Ты видел этот ненормальный кусок угля, сынок? Видел этот странный уголек, сынок? Совершенно не понимаю этого, сынок, не понимаю. Ничего не понимаю. Ничего не соображу. Ничего не понимаю. Не понимаю, как он может прыгать? Ничего не понимаю. Просто не понимаю. Я что-то не понимаю, сынок. Что-то я не пойму, сынок. Я просто не могу понять, сынок. Я ничего не понимаю, сын. Well, now that we got rid of that cat, we'll toss the salad. Ну а теперь, когда мы от этого кота избавились, мы как следует перемешаем салат. Ну, теперь, когда мы избавились от кота, займемся салатом. Ну, теперь, когда мы избавились от кота, займемся салатом. Ну вот, от кота мы избавились, теперь можно браться за салат. Итак, от кота избавились, теперь займемся салатом. Ну, теперь, когда мы избавились от этого кота, можно спокойно перемешать наш салат. Избавились от кота, теперь займемся салатом. Ну что же, мы избавились от кота, и теперь приготовим салат. Ну что же, теперь мы избавились от кота и приготовим салат. Ну, теперь, когда мы избавились от этой кошки, займемся салатом. Теперь, когда мы наконец избавились от кота, займемся салатом. Do me a little favor, will you, bud? Get out of my salad! Послушай-ка, приятель, сделай мне маленькое одолжение. Убирайся из моего салата. Послушай, сделай мне маленькое одолжение. Убирайся вон из моего салата. Послушай, сделай мне маленькое одолжение. Убирайся вон из моего салата. Сделай одолжение, а? Убирайся из салата. Быстро! Сделай, пожалуйста, одолжение.
Убирайся из моего салата! Сделай одолжение, парень. Убирайся из моего салата. Пожалуйста! Окажи услугу, парень. Вон из моего салата! Слушай, приятель, сделай доброе дело. Убирайся из моего салата! Слушай, сделай доброе дело, а, приятель? Убирайся из моего салата! Будь так добра. Вышь из моего салата. Сделай одолжение, а, друг? Вон из моего салата! Son, now you know why dogs hate cats. Son, сынок, теперь ты понимаешь, почему псы ненавидят котов. Son, now you know. Сынок, теперь ты понимаешь, почему собаки ненавидят кошек. Son, now you know why dogs hate cats. Теперь ты понимаешь, сыночек, почему собаки ненавидят кошек. Теперь ты понимаешь, сынок, почему собаки ненавидят кошек? Теперь ты понял, сынок, за что собаки ненавидят кошек? Сынок, теперь ты понимаешь, почему собаки ненавидят котов? Сынок, теперь ты понимаешь, откуда идет вражда между кошками и собаками? Теперь ты понимаешь, сынок, почему собаки ненавидят котов? Сынок, теперь ты знаешь, почему псы ненавидят котов. Сынок, теперь ты знаешь, почему собаки ненавидят кошек. Сын, теперь ты знаешь, почему псы не любят котов. Ain't that a beauty, son? Now all we need is a little pepper. Ain't that a beauty, son? Красивое получилось мясо, правда? Теперь все, что нам нужно, это немножечко перца. Посмотри, какая красота. А сейчас нам нужно немного перчику. Посмотри, какая красота. А сейчас нам нужно немножечко перчику. Разве это не чудо? Осталось добавить немного перца. Смотри, сынок, какая красота. Осталось только немного поперчить. Ну разве не красиво, сынок? Теперь нам нужен только перец. Правда красиво. Теперь немного перца. Красотища, правда, сынок? Теперь немного перца. Красотища, правда, сынок? Теперь нам нужно немного перца. Красота какая, да, сынок? Все, что теперь нужно, это чуть-чуть перца. Разве не прелесть, сын? Теперь нам нужна лишь щепотка перца. And now for that father's son barbecue. И, наконец, сын и отец съедят мясо, которое поджарили вместе. А теперь, сынок, займемся шашлыком. Ну а теперь, сыночек, вплотную займемся шашлычком. Прошу барбекю для папиного сына. А теперь... попробуем то, что у нас получилось, сынок. Пора есть наше барбекю. А теперь, сынок, приступим. А сейчас отец с сыном отведают мясо. А сейчас... сейчас мы с тобой отведаем мясо, отец с сыном. Теперь... наконец, поедим, как отец и сын. А теперь, сынок, вернемся к барбекю.